Сколько стоит качественный электромонтаж в 2025 году? Штрабление стен для монтажа кабеля 500 рублей за погонный метр. Сверление ниши для установки подрозетника 400 рублей за единицу. Монтаж электрокабеля 130 рублей за погонный метр. Установка подрозетника 100 рублей за единицу. Монтаж и подключение проводов к распределительной коробке 900 рублей за единицу. Установка, сборка электрощита и монтаж автомата 10 тысяч рублей. Итого, общая стоимость электромонтажных работ в квартире площадью 60 метров квадратных составила 170 тысяч рублей. Дорого это или нет? Давайте обсудим в комментариях.